Игорь Михайлович, вы казалось про чудовый матч, вчера с другу, но так складно он развивался, расскажите про свои эмоции после вылучения до... Ну я уже вчера говорил вот, представителям транслятора, что матч был очень тяжелый. Действительно, я переволновался, особенно после того, как удалили Драговича. Я держал в голове счет 0-0, я вам скажу откровенно, чтобы мы прежде всего не пропустили футболиш не бывает так, что ты играешь десятером, и наша команда может быть по имени сильнее, но ну, по подбору игроков может сильнее, по классу своему сильнее. Но на футбольном поле выясняется же только все в 90 минутах. И при том я обратил внимание, что мне Ольбер вчера понравился даже больше, чем когда они обыграли нас со счетом 3-0. Они были более организованы, они были более мобильны и в первом тайме доставили нам достаточно много хлопот. Что касается победы, то, то она, наверное, была заслуженная. Почему? Ребята дотерпели и не остановились, и не думали в ту минуту, что надо защищать только свои ворота. Пошли, там, создали момент угловой, вида забил. Но это, опять-таки, все опять с течения обстоятельств. Везет сильнейший. Поэтому я был, естественно, доволен. Мы продолжаем борьбу. Задача стоит выйти с первого места. Почему? Потому что, опять-таки, сезон начнется, и... Играть первый матч дома, второй на выезде это сложновато. Поэтому хотелось бы выйти с первого места для того, чтобы иметь какую-то передышку. И погодные условия у нас будут, наверное, не совсем в феврале. Поэтому я думаю, что это немаловажно. И тренеры, и футболисты это тоже держат в уме. Но для этого надо, во всяком случае, мне кажется, еще добыть победу. 26 числа и... Естественно, не проиграть с телом. Но это я думаю, что нам по силам. тижня стал Мы с ним тоже встречались на тижне, что на мое не підписати, ну, Я, я с ним вчера пересекался. Вы знаете, от меня мало что зависит. Только что ручку взять в руки и подписать. Мне надо получить одобрение Реброва, что он хотел бы с этим футболистом сотрудничать, какое количество времени прежде всего. И все остальное, я думаю, что я найду слова, договориться с Битауном. Надо понимать, и он сам изъявил желание пройти определенные тесты, для того, чтобы э, он понимал, что он нужен команде, и что он может конкурировать, во всяком случае, заместно в составе. Это... Мне было, во всяком случае, очень приятно, что он изъявил, изъявил желание вернуться в Киев. Он один из немногих тех бразильцев, которые прижились в команде. Это футболист с динамовским сердцем. Он и Сильва, я считаю, что если бы все были бы такие футболисты, такие как Битау э, и Сильва, то у нас бы с легионерами не было бы никаких проблем. Как раз про Битау, как бразильца, хотел запытаться, задать, почему именно он так прижился в Динамо, почему процедурность какая-то ну, я не знаю, это профессионалы и все. Мне кажется, это только профессионализм. Если присутствует профессионализм у человека, значит, он приживется в любой команде. Он профессионал, он любит свою профессию, он честно выполнял тот контракт, который у него был. И я думаю, что если мы с ним скрепим дальше отношения, он тоже будет точно так же выполняться. Вы про то, что э, хотели бы выйти с первого места. Чи ставили уже планку команде... И как вы ну для чего нам ставить планку? Давайте мы выйдем с первого места. Потом будет у нас длительный перерыв. Мы, естественно, попробуем усилиться. Мы не будем об этом сегодня говорить, но мы видим проблемные позиции у нас есть однозначно. И хотя бы для того, чтобы не дублировать, но хотя бы чтобы была живая конкуренция, потому что мы не можем... От настроения некоторых футболистов рассчитывать на них, что они сегодня в хорошем настроении встали, а завтра нужна конкуренция. Конкуренция молодыми футболистами это прекрасно, это очень хорошо. За что спасибо Сергею Станиславовичу, что он создал такую конкуренцию, доверяет молодым. Ну вы же понимаете, что если мы хотим добиваться побед, то опыт никто в футболе не отменял. Опыт, молодость, как говорится, это хорошо. Сплав молодости и опыта. Но нужны футболисты в команде, которые будут вести за собой. А молодые должны к ним подтягиваться. У нас хороший выпуск сейчас в школе, в дубли. Ну, они должно пройти время. Ну, Сергей Станиславович любит работать с украинскими футболистами. Он это показывает всем своим видом. Но все равно я думаю, что некоторые позиции нам надо будет усилить. Как это удастся нам это сделать или не удастся в связи с ситуацией в нашей стране, в связи с тем, что все-таки шахтер никто не отрицает, это флагман нашего футбола, и тоже смотрят на шахтер, где он играет, как он играет, уходят от него футболисты, не уходят. Это волна всего, понимаете, в дни, в дни пресс, до окончания срока контракта ушел ведущий футболист Джулиана. Это ощущается на Днепре, ощущается. Мы, слава богу, не потеряли наших футболистов летом. Но дай бог, чтобы мы их и не потеряли зимой. Но и был мир покои в нашей стране. И сюда хотели ехать футболисты, так как они хотели ехать прошлым летом. Тот же, опять-таки, Беланда, тот же Лэнс, игроки своих сборных, Драгович тот же. Вот этого хотелось бы. Но если будут конкурировать украинцы и будут вытеснять, то я буду только за, я буду только аплодировать Буяльскому, Калитвинцеву, Бурге и другим. Юрій Михайлович, ми бачили, що Букані також повернувся до київського Динамо. Динамо. Можливо, ви говорили з Динамо. Можливо, ви говорили з Рибровом щодо його можливостей, кондиції, чи зіграє він, можливо, ще you все. Знаєте, на удивлення він знаходиться в дуже в хороших кондиціях. І по ідеї, якщо б кравець так би не сверкав, то, може б, навіть від з Дніпром його б вже б. Где-то бы выпускали бы. Но я понимаю, что все складывается, и Ребров не хочет рисковать, поэтому он опять-таки тоже пройдет определенную работу, чтобы он был все оружие уже готов. И на... Я думаю, что несколько матчей еще в этом году он сыграет. А поясните феномен самом деле, майже списанный футболист, отримал новое дыхание, поверили в него, и он сыграл. Вера. Я бы сказал бы так, руководство клуба. Вера тренерского штаба дало ему возможность поверить в самого себя. И не более того. Вы даже не понимаете, насколько мне было приятно общаться с кравцем. И когда каждый раз я его уговаривал, буквально уговаривал, остаться еще в киевском Динамо на какое-то время, потому что я верил всегда, что он может доказать. Он уходил радостно с моего кабинета, веря в то, что я в это верю. Потому что на нем все поставили крест. А я понимал, что он у него произошел молодой, вы его подняли до небес, а потом у него произошла нелепая эта травма, и после этого он не смог, как говорится, привести прежде всего психологическое состояние. Это свойство молодым футболистам. Считанные футболисты молодые, которых я помню, это только, наверное, Шевченко, Ребров, которые вот смогли вот так вот с юного возраста адаптироваться и сразу стать мужиками. А остальным надо пройти определенное время. Я вам могу про Ермоленко тоже напомнить, когда Газаев его выпускал, сколько критики он получал в свой адрес. Но Ермоленко сегодня стал тем футболистом, без которого я на сегодняшний день не представляю киевское «Динамо». Да, он где-то может пижонить на футбольном поле, да, где-то он может быть, надо делать все проще. Но за это болельщики приходят на футбол, они его любят и за этого получают удовольствие за нестандартные какие-то решения на футбольном поле. А если все 11 человек будут бить мяч вперед, то не поверьте мне, на футбол не будет собираться никто больше. Игорь Михайлович, еще одно маленькое питание про Кравца. После таких выступов, знаете, появились чутки уже трансферные. Не видишь, что и Кравцу когда он играет в Динаму, не Кравец не никуда не собирается, я уверяю вас, сейчас закончится буквально вот мы отыграем, я не хочу его дергать, мы сядем, подпишем с ним контракт. И у меня даже двух мнений не быть не может. Точно так же, как это было с Ермоленко, когда вот писали, через полгода заканчивается. Это я сам пригласил себе Ермоленко, и мы сели. И мы, я мог подписать и на три, и на пять лет с Ермоленко. Я просто не хочу людей связывать. Поймите, мы не знаем, что будет завтра. Мы встанем утром, вы видите, что творится сегодня на востоке Украины, что будет завтра, мы знаем. Но нельзя сегодня связывать молодых, талантливых людей по жизненным контрактам, как это было еще, допустим, там 5-7 лет тому назад. Кравец сегодня, если будет так играть, то ему и замена не... То я еще не знаю, кто будет играть вообще. Выздоровеет, не выздороветь, не выздоровеют, я не знаю, надо доказывать. Бакани сегодня надо доказывать, что он сильнее Кравца. А что значит доказывать? Это вы хотите забивать. Добро. Взял молодых да. и они начали играть. Поясните, как это происходит? Да. А потому что они, он, как вам объясните, они поверили в то, что он им верит. Это очень важно. Он поверил в них, и они не могут его подвести. Ну рыбалка, ну, я вам говорю откровенно, еще год тому назад я думал, куда отдать рыбалку. Я понимал, что он талантливый. Ну я вот как человек, который 20 лет в футболе, я понимал, что он талантливый парень, что его нельзя продавать. Но он не играет, а его надо устроить. Ему надо дать. Шанс, чтобы он где-то заиграл в чемпионате Украины, я разговаривал с рыбалкой, Он никуда ходить не, он никуда не хотел. Он не хотел идти в Гаверлу не хотел. Он хотел идти в какой-то из топ-клубов играть. Подвернулся словом Братислава. Он там засверкал. Немецкие клубы Бундеслиги вышли на нас по поводу постоянного его выкупа. Но я тогда для себя подумал: если клубы из Бундеслиги выходят, значит это, это действительно футболист. Ребров его вернул дал ему шанс, он показал себя. Сидорчук. Это ж не просто один футболист случайно вышел на подмену. Там есть же более опытные футболисты, которые сидят сегодня на скамейке. Это тот же Безус, который ничем не менее талантливый, допустим, чем тот же Биланда. Но он ему уступает сегодня. Это факт. И он должен доказывать и стремиться попасть в основной состав. Конкуренцию в футболе никто не отменил. ребро никого не купил. Появился один Теодорчик. Та сама команда, что была в по-иншему ну вы хотите, чтобы я э, сейчас хвалил Реброва. Давайте мы, давайте, оценка его работы на, за это время просто на пятерку. Ну мы же в футболе судим по окончательному результату. Давайте мы дождемся, когда закончится Лига Европы, подведем черту. Закончится чемпионат Украины, подведем черту. То, что Ребров работает в правильном направлении, четко придерживаясь, понимая, что он хочет, это я вам гарантирую. Просто он, он знает, что он хочет, он работает, но он ну, это очень вдумчивый, вдумчивый парень и вообще он человек, который на сегодняшний день на сегодняшний день, я вам скажу так, понимает, как сделать хорошую команду. Пока я говорю хорошую команду, а может быть через полгода или год я скажу, что он понимает, как сделать супер команду. Спасибо.